Извините, вам нельзя его примерять. Прошу прощения. Если вы купите костюм, мы подгоним его под ваш размер. Ясно. Доктора Ширли не пускают в ресторан. О, я прошу прощения, но таковы устоявшиеся традиции и правила клуба. Конечно, вы понимаете. Нет, я этого не понимаю. Не, погодь. Выходит, что клоунам из его трио и всем этим мажорам, которые пришли его послушать, здесь есть можно, а обладателю почетного места на парковке нельзя. Боюсь, что нет. Где же ему есть, если он голодный? Ладно, есть идея. Мы принесем ужин в его гримерку. Джон, покажи-ка меню. Нет. Я не стану есть в кладовке. Но вы попросите его обдуматься. У меня 400 гостей, и все рассчитывают на А концерт. доктор Ширли рассчитывает на ужин. Неужели нельзя один раз сделать исключение? Скажите, сколько надо денег? Допустим, 100 баксов и ваш дружок на сцене. Думаешь, я продаюсь? При всем уважении, сэр, вы бы не стояли сейчас передо мной, если бы не продавались. Не надо, Тони. Все в порядке. Я сыграю. Если ты этого хочешь. Валим отсюда нахрен. Валилонга. Что за фамилия такая? Итальянская. А, все ясно. Поэтому катаешь Черномазова. Сам наполовину негр. Ну, что будешь устраивать? Привет. С Рождеством. Ну чего вы? Что замерли? Дайте ему тарелку!